Францела. Из-за ворот на Бека на правый фланг. Бек в углу зоны. Снова к Францелу на синюю. Вот бросок Францела. И еще гол. Все. Сергей Шимаков сравнивает счет в этом матче. Забивает в большинстве 1-1. Да, и наброс на ворота от Франца. И очень удачный отскок на Сергея Шимакова. Как он ее находит, никто не знает. Настоящий мастер на булитах. Ну и здесь тоже его точка. С другой стороны, Делербек разыгрывает. Но с ним Солодухин достаточно плохо сыграл. Ну а вот этот вот отскок от ноги защитника и от ноги нападающего Панин был на пятачке. И сейчас смотрим уже Кадейкин на один против Францена. Но и здесь Солодухин вернулся на свою точку прострела. Ему попадает шайба в ногу. Но, как говорится, и Мецело не успел уже переместиться. Да здесь никто бы не успел переместиться. Очень классный момент для Авангарда, который в последнее время в большинстве последние две игры